добрый вечер, хотя каждый говорит. Особенность от правил. Будет монстра. Если бегает что-то не похожее на человека, оно неубиваемое, но боится боли. Ваша роль. Вы в себе служили в ЧВК, зарабатывали денег где-то в районе, в районе экватора. В стране работодателям обратили каких-то европейских лабораторий, компании, которые занимаются био, технологиями и сказали, что там, блин, на компанию конкурентов свалилась с неба большая хуйня под названием какой-то, блядь, метеор или что-то. В общем, хер знает, что там произошло, связь пропала. Значит, что интересует ваших работодателей? Зайти на территорию. Самые ценные экземпляры это люди, которые выжили на территории. С ними можно пообщаться, узнать, что произошло потому что у него есть еще информация, куда это вы зашли. Условно говоря, у каждого сервера вы не можете скачать всю информацию. Вы хотите для того, чтобы там да, корпорации составили картину пошире, им нужно максимально много разнообразной информации. Ні, я Саня, перевірили. Зані щось є. живий? Якщо є, хто живий, ви потім з піднятими руками. Ріп, точка для підключення, можливо, там. Ультрамарина така командування прийом. Прийняли, виходимо на точку на ваші. Карта става, ти береш ще щось з собою поете. Посилаємося на окопи. Вон ти до мене. Було виявлено. Тіло припустимо людина в військовій формі зі зброєю. По етлінку зразки успішно передані, отримана цінна розвідувальна інформація прийомка. Прийняв, повертаємося. Ого, вот там скалопендра такая охуевшая. А еще варианты. Стичер на звездку. Проходим до экстракции. Ну, май Блять, как ты его туда засунул? Девять. Пятнадцать. Это триста. Не. Тичер, ты? А, ебать ту Люсю, Сотрудники некой другой частной военной компании. Они забрали металл, они забрали... Они искали только металл. А, мы все рассказали. У вас еще к ним вопросы есть? Хотели... Секунду. По какому-либо контракту у вас может сохранились документы, которые об У нас начальство в Киеве сидит, это... Когда... Я хотел, чтобы вы все-таки сдали свою зброю. Он, Он только что готов был умереть. Это монстр, монстр! Ёб твою мать! и его заводить. Да ну, мужики, положите только что его, а те против вас. что-то я Я капацайду. Я не живу. Я ебать, за всю игру к нам забежало за 24 часа два монстра. Наши сидят там под потолками, их хуярят, а им нужно попасть в эту в тарелочку. Они имеют право ее закрывать. Эти сидят, смотрю, в уголок забились, по ним хуярят, а я наверх не успел забежать, заныкался. И тут начинаю понимать, что операция по типа прекратить огонь, наши хуяк прекратили. Подхожу к монстрам, говорю, Сергей, я а вам больно? Да. да. <свят> а что вы сами себе тарелочкой не нажмёте? Точно, бля! <свят>